пришлось выехать с Донецкой области, Тельмановского района, село Михаловка, храм Дмитрия Солунского. Церковь, прихожане, они ждут. 8 ноября у нас вот как раз престольный праздник, это храм Свято Дмитрия Солунского. Пришлось выехать из-за того, что помогали солдатам нашим, нацгвардии, батальонам, ну, там, если честно, даже было трудно разобраться, кто, где. Ну и такая информация, как пытались неоднократно спрашивать: вы кто, Нацгвардия или Армия, ну это секретная информация. Но мы видели нашивки наших ребят. Вот. и Помогали, кормили, одеждой помогали, сотрудничали с волонтерами. Ну, то есть, всячески как можно. И людей призывали к тому, чтобы поддерживали, потому что как наступили первые холода, вот как только войска зашли к нам в наш район, люди там было некая такая инициативная группа небольшая, может человек около 20, потому что я вот Смотрел телевидение, и вот они по области у нас везде одни и те же лица. Сопровождали ребят и не пускали их в поселки, в села, в города, не запускали армию, устраивали провокации всевозможные. И вот когда ребята приехали к нам в район, я вижу те же самые лица, опять небольшое количество людей которые вот провоцируют и говорят что вот приехала к вам там правый сектор э, или э, я, я скажу как есть вот, говорят, нацики приехали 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 будут вас убивать будут э в общем, как говорят, есть ваших детей и так далее. Но когда я услышал информацию, что вот приехали в наш поселок, в наше село, рядышком село, и за селом поставили вот военную часть. Думаю, поеду, посмотрю, что это за ужасные такие люди. Все. И вот, как говорят, правый сектор и приехали с западной Украины. Когда удивление мое было такое, что я начал разговаривать с ребятами, во-первых, я вижу, они такие все легко одетые в летней форме, в этой технике э, холодной. Еще у нас э, на нашем крае Донецком степной край, ветра сильные, и вот как раз это... Апрель месяц, вот ну ранняя такая вот весна, еще холода были, еще даже снег срывался. Эм, ребята разговаривают на Донецком нашем, я не скажу это русский, потому что тоже есть свой акцент, это как бы суржик такой вот. Э, и ребята, я спрашиваю, вы откуда? Это говорит не про Петровск, Одесса. И ребята все русскоязычные. Я обзвонил всех своих прихожан, говорю, ну как так, это ж ну и молодые ребята, это детки. Нужно им помогать, их поддерживать. Как вы можете на них кричать, что это враги, а э, э, реально врагов э, ДНР, там, хотя у меня язык не поворачивается и ДНР говорить, потому что это это бандиты, это ну и солдаты. Ну и вот день, когда мы выезжали оттуда, мы разговаривали с епископом, ну, естественно, с его благословения все это было. Сообщили нам, что ночью вошли 180 единиц бронетехники. Пересекли границу. Мы вот буквально в 3-4 километрах от российской границы находимся наше село поселок и э, такая ситуация что он епископ говорит что если бы зашли регулярные войска русские еще можно было оставаться потому что нормальные порядочные люди а зашли боевики зашли бандиты те которые э, у нас были такие люди которые просто на праздники государственные повязывали на себя флаг украинский, кричали там Слава Украине, все Слава героям Слава и за, просто за эти слова, как только зашли эти боевики, вот буквально в течение суток они похватали этих людей, нашлись люди, которые там составляли эти списки э, людей, которые поддерживают Украину, которые хоть как-то проявляют э, любовь э, к своей родине. И вот людей сразу же арестовывали, увозили на Донецк. Мы когда уже выехали, нам по телефону сообщают, сегодня там в одну семью зашли бандиты, взяли главу семьи отца или брата, или сына. Ну, в основном вот, мужчин брали. Хотя, вот что говорить, Тельмановский район, глава администрации Ольга Игнатьевна Афенкина, ее тоже пришли, за то, что она вот, э, за Украину и поддерживала солдат, там тоже помогала, я благоустраивать блокпосты, тоже забрали женщину и отвезли в подвал, долгое время держали, не знаю, дальнейшую судьбу, потому что я нахожусь здесь, но, говорят, очень много людей пропало без вести. Потом зашли э, люди кавказской национальности, вот люди сообщают, что... Заходят во двор, они свинину не едят, они вот барашек, козочек вытягиваются двора или прям во дворе зарезали, разделали мясо забрали. Идет война, нужно кормить армию, ополчение и так далее и все. Ее не интересует. Есть у людей еда, сколько деток у людей, вот забирают продукты такое указание дали такое населению, чтобы не закрывали двери, дома, подвалы, потому что в любое время мы должны зайти и быть уверены, что нету ни врага, нету, ну и мы можем укрыться, вот, и прячется за мирное население, потому что вот у нас поселок Гранитная рядышком. Вы слышали из новостей, что постоянно сейчас обстреливают, постоянно ну, разрушают там уже такие серьезные разрушения. И вот люди переживают за Тельмановский район, потому что они базируются именно там. Вот, солдаты, ну и я бы не сказал, что это солдаты, это, это просто бандиты. И вот люди, которые кричали там «Слава России», «Слава ДНР», они уже разочарованы, поникшие, Потому что видят, что происходит вот такой беспредел, людей, люди исчезают, людей убивают, причем еще говорит, мы боимся даже в дневное время выходить на улицу, говорит, такая ситуация стала, что люди идут по улице и друг на друга, даже те, которые были друзья, соседи, друг на друга оглядываются. Вот как, знаете, такое, как из книг, из фильмов э, послевоенных, когда вот люди предавали друг друга, там доносы писали друг на друга. Вот такое происходит сейчас. Там все это людям настолько. Ну, в общем, люди запуганные, испуганные. И ну, страшные вещи происходят. Это. Тяжело рассказывать, тяжело описывать все это. Многое, конечно, я знаю, только лишь как из телефонных разговоров и звонков, но э, говорят, люди, те, которые это видят каждый день, с этим сталкиваются. Итак, пришлось нам приехать сюда. И, в принципе, у нас было такое, мы с ребятами общались, э, с нацгвардией, ребята, которые стояли у нас на блокпостах. Мы говорили, как победит Украина, как врага выгоним с нашей земли. Э, мы обязательно встретимся, увидимся, проведаем вам, приедем на западную Украину. Ну, Господь Бог все решил иначе. Мы конечно, собирались встретиться, но не при таких обстоятельствах. И когда мы ехали, мы заезжали вот в Ивано-Франковскую область, видели ребят, которые вернулись, вернулись живыми, здоровыми, которые из прошли вот этот котел. Настолько были счастливы и рады их видеть. И вот они тоже рассказали очень много страшных вещей, которые там происходили. И когда я увидел эти края, Прекрасный народ, прекрасные люди, добрые, отзывчивые. То, что говорят там, в Донецкой области. Людей просто-напросто такое впечатление. Ну, это не впечатление, это уже факт, явные вещи, что людей сталкивают специально, все это подготавливалось. Но вот эту вот войну, это даже не то, это война, настоящая война против друг друга. Вот славян сталкивают между собой. Хотелось бы, чтобы люди любили друг друга, чтобы здесь и в других уголках Украины, нашего государства, люди видели то, что происходит сейчас в Донецкой области, Луганской области, и делали выводы, правильные выводы, чтобы перестали ненавидеть друг друга, относились друг к другу с любовью, пониманием. И ведь было время, когда и Донецкая область, и Луганская жили в мире, и Московский, и Киевский патриархат, и дружили, и все было хорошо. И вот в один день все кардинально изменилось. А изменилось потому, что мы перестали друг друга любить. Мы потеряли образ Божий, человеческий образ. Поэтому такое происходит.